живем у бабушки, и мы снимаем приключения по лесу. У меня такой кастетик. Ты не свались туда, в болото? Глубокое, наверное. Наверное. Никто еще не пробовал. Мы, ребята, тут нашли место, ну, именно тренировочное. Но мне тут можно полазить. Ребята, тут страшно. Деда, что тут вообще делать с этой лестницей? Вот это хрен его знает. Ну как, на руках висеть их и идти. Да, но сверху что на это лезть? Сверху там делать нечего. Подождите. Вот. Ай! Она шевелючая. Ой, блин, это тоже шевелючая. Это тоже? А, в смысле они крутятся, да? Да. Ну да, тогда неудобно. Ой. Если, ребята, там тут так все крутятся. Почти, да? Мама! Не, ребят, тут нереально. Не, конечно, реально пройти, но очень трудно. Я терминатор. Ой, еще так можно. Еще так, ребята, можно. Вау! Блин, тут реально страшно. Тут и страшно одновременно, и стрёмно. И интересно, да? И интересно. А они крутятся там? Вот эти два не крутятся. Мгм. Блин. Нет, я дальше не рискну. А как туда залезть? Ну там не для твоего роста. Вон там дальше есть маленький турничок. Да? Деда, это не смешно. Ребята, в прошлый раз меня на этот турник деда подсаживал, а сейчас я сам. Смотрите, я лайфхак нашел. Придумал как? Ай, Не получается. О, получилось. блин, стрёмно, конечно. Супер замедление. Ладно, теперь тут вот эта штука. Ребята, оно высокое. Да, это же для взрослых. Ой, Широко слишком. ой, нет, подождите, это не то. Блин, сейчас. Нет, тогда другой вариант. Ой, блин, чего не получается? Подождите, последняя попытка. Получилось! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ей! Ребята, тут она на болтах закреплена, но не до конца, видите, болтается. Короче, это страшно. Снимаешь?
большой нашли мы муравейник. Муравьи тут... Муравьев тут, конечно, мало. Что, не все дома, наверное? Да, они все дома. Наверное, все по делам разбежались. Угу. А некоторые остались сохранять. Я им дам немножко елых иголочек. Пускай растащат. Плюс еще и вкусная. Да, что там у тебя? Земляника. Да, ну покажи тогда. Так. Точно, и правда земляника. Ее и много. Она и вкусная, и невкусная. Всякое, да? Да, всякая. А тут у нас еще черника. Но мы ее вам попозже покажем, когда найдем. Вот что я вкусного набрал. Ну, неплохо. Ух ты, и все сразу съел. Ребята, это реально вкусно. Черника свершилась. А то все раньше видела только кусты. И все уже думали, когда черника. Черника вот. Поэтому давайте, выбегайте в лес. Я не травоядный. Ищите чернику, ешьте. Пока есть. Идите во двор, если, конечно, у вас там черника есть, или в магазин, но готовьте потом груду мыла и что-нибудь, мочалки. Знаете, для чего груду мыла? Чтобы потом отмываться. У меня уже есть. Попытка номер 2. Супермен! Ай. Нашли шалаш. Кто-то построил, но я сам, конечно, хотел застроить. Но мы сейчас попробуем. Я попробую его доусовершенствовать. Значит, вот это... Ой. Нет, вот это сюда. Я возьму сразу, ребята, груду и кину. Ничего не произошло. Да. Ой, я вижу еще одну. Я Халк. Я Халк. У которого палка недостаточно маленькая. Да, это было не круто. Короче,
Я раб. Ребята, сегодня я раб. Так. Раб палки. Ау. Блин, ребята, это неудобно. Наконец-то. Вот так. Вот такое у нас оружие. Иду. Ну все, я уже хочу пить, деда хочет домой. Поэтому оружие, прощайся. Не снимай. Ну все, мы идем домой. Серия закончена. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.